Итак, всем привет! С вами снова я, Катя, и канал Катенька Катюша. И сегодня я бы хотела снять вторую серию сериала Monster High. И это серия, которая называется «Случай в лесу». Итак, начнем мою серию. Ну что, мы должны отправляться мы отправимся в лес? Да, и прямо сейчас. Ой-ой-ой. Тут так страшно. Что же здесь страшного? Ну, этот лес такой темный. Ой, начинает темнеть. Что же теперь нам делать? Тут так страшно. Нет. Я Он такой милашка. Я вас спасу. Ой. Я вас спасу. Нет. Ох ты. Я спасу вас. Замедленная съемка. Что это было? Ой, я боюсь идти домой. Давай переночуем здесь. Конечно, давай. Мне тоже страшно. Еще страшно, куда же делась-то тетенька? Может быть, она хотела нас защитить? Я даже не знаю. Ой, поспим. Какой прекрасный день, какой чудесный день. Сегодня ведь чудесный день. Та-да! Она прилетела сюда! Эбби, вставай, Эбби! Что случилось? Она что прилетела? Я боюсь. Она же убила зайчика. Она убьет нас. Пошли! Стоп. Так это же... Это та героиня из журнала, из комикса. Правда? Да. Побежали к ней. Почему она не живая? Души. Мода. Я вдохнула в ее жизнь. Эй, просыпайся.
Мы же тебе не желаем добро. Ой. Ой-ой-ой. Точнее, зла мы тебе не желаем. О, Диана! Ты ожила? А как же? Я же супергероиня, которая может все и даже оживать. Что? Ты можешь оживать? Это же классно! Совсем не классно. У нас одна жизнь. И так жить интересней. Что? Я не понимаю, о чем ты говоришь, девочка. Что? Я не девочка. Я совсем не маленькая. Да? Ты посмотри на свои лохмотья. Это же рваная одежда. Как тебе только мать воспитала. Что? Это я-то маленькая? Да ты. Ух, я тебе... О, упс. Что? Это ты смеешь налезать на мою подругу? Хия! Эбечка, вставай, пожалуйста. Тобой все нормально? Да. Ну что ж, пошли в наш домик. Через несколько минут, когда они пришли в домик. Что с тобой, Эбечка? Подружечка моя, Эбечка, что с тобой? Эби. Со мной все в порядке. Да? Это же круто! Ну а что произошло дальше, мы узнаем в следующей серии. Итак, напоминаю, это был сериал Monster High под названием «Случай в лесу». Да, наверное, так называется. Если честно, я не помню. Но, да, в ролях Фрэнки, Эбби, Зайчик-монстр и супергерой. Супергеройша, да. И так, всем пока. Подписывайтесь на мой канал на YouTube, так как у меня очень-очень мало подписчиков. Я специально для вас стараюсь, снимаю, а никто на меня не подписывается. И да, всем желаю удачи. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчики вверх, добавляйте мои видео в избранные. Пишите внизу свои замечательные комментарии. Я всех очень люблю. Пока.